Сэр Джон, я бы сам к вам пришел. А, ну что вы, прогулки мне полезны. Присядем. Я пришел восстановить наши узы, Фрэнсис. Хочу, чтобы мы снова стали друзьями. Я всегда был вашим другом. Что ж, может и так, но я определенно потерял вашу компанию. И не мне одному довелось заметить, что вы успешно избегали Эребуса почти всю зиму. Я ведь капитан. Я пленник своего корабля. Стоит мне уйти хоть на 10 шагов от него, и несчастье уже стучится в дверь. Если я признаю, что ошибся, это поможет? Вы меня не поняли, сэр Джон. Я не сужу вас, а только лишь объясняю свое упрямство. Но ведь лето уже близко, Фрэнсис. Можно уже расстаться с мрачными мыслями. Лето близко только на словах, сэр Джон. Температура едва поднимается до нуля. Паргелии все еще появляются. Вот истинные предвестники. Предвестники холодного мая. Знаки того, что природе наплевать на наши планы. А творцу природы не место в ваших рассуждениях? Печально знать, что вы во мне разочарованы. Просто мы два капитана очень разных кораблей. И вот я пришел на ваш с миром. Придете ли вы ко мне? Я всегда приду на ваш зов. Ведь вы мой командир. Вот и славно. Кстати, Фрэнсис, из вашего сиденья дует.